Значит, еще добавлю один момент. Не всегда она плотно прижимается. Вот видите, ходит, да? То есть недостаточно вот этого, поэтому мы добавляем, конечно, саморезы. Наш самый лучший мастер Ник по звукоизоляции сейчас покажет, как это делается. Это зинтовку мы сделали. Для того, чтобы шляпка не препятствовала монтажу. И вот так вот мы ее туда загоняем. Вот. Все, теперь все четко, ровно и никаких препятствий. Сверху еще будем пускать лист гипсокартона и потом шпаклевать. И будет у нас здесь идеальная звукоизоляция в помещениях.